Всем привет! Выехали с мотобратом Тинкамом покататься, поиспытывать горочки. Погодка замечательная, катать можно. У нас есть горочка, вот это вот, и мы ее никак не можем сделать. Мы выезжаем до самого верха и падаем, потому что там сильно грязно. О, это было близко. Чуть не ушел через себя. Ты это видел? На самом горе уже. Это пипец какой-то. А вот тебе красавец. Ой-ой-ой. Опасно, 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 опасно. Ну тоже. У меня что с мотиком, не хочешь работать. Вот. Опять та же самая хуйня. Вот, сука. Бутылки. Так, зажигание выключили. Опача. Опача. Так. Опа. Оп. Ну, в принципе, все нормально. Блядь. Не хочет, падла, поддаваться эта горка. Достала она. Но я ее все равно сделаю. Блять. Сука, дебил. Блять. Нахуя за хуйней страдать?
Опа. Аналогично. Кінцева. Ты на второй? Фух, будет дубль 2. Трудная горка, потому как много бугров. Перед самой горой пытаюсь открутить газ, а в итоге получается, что тебя швыряет по сторонам-то и все. Трудно справиться. Но ничего, мы ее уже брали, возьмем еще. Делов-то. Сейчас Макс мопед заведет. Завело малость на боку. Один-один по падениям. Как в футболе. Но он 2 раза заехал уже. Я еще ни разу. Будем пробовать. Вот так профессионалы заезжают на первой передаче. Бро, помощь надо! Помощь надо!
Вот, блядь.